Рассматривая фотографии семейного альбома, я остановила себя на мысли о том, что как же это было давно. Но ты прими сейчас слова мои, как маленькое предсказание. Я расскажу, что впереди твое изменится сознание. Все неприятности уйдут, наступит счастье неземное, и в день рождения твое такое станет все родное. И вдруг исполнятся мечты, удача будет появляться, и еще много-много лет мы будем жизнью наслаждаться. Пусть все твердят, уходит жизнь, но только ты не верь, она как океан не убывает. И снова радость постучится в дверь, плохой погоды вечно не бывает. И пусть порой в жизни нелегко, и не всегда судьба тебе послушна. Живи красиво, вольно, широко, люби людей светло и простодушно. Давным-давно родилось утверждение, что с появлением в этот мир всегда, глубокой ночью или в день рождения, на небе появляется звезда. Так пусть твоя звезда сияет ярко, и днем, и ночью освещая путь, и каждый день пусть радует подарком счастливой жизни, в этом ее суть. Пусть будет легкая твоя дорога, пусть сбудутся все светлые мечты, пусть радостных дней будет очень много, ведь этого всего достойна ты. Бегут года стремительно, нам удержать их хочется, но то, что было в юности, ушло и не воротится. Но так уж мы устроены, природой все оплачено, и каждому мгновению своя судьба назначена. Достигла в жизни многого, но ведь не все исчерпано. Пусть до конца исполнится, что мне судьбой начертано. Ну вот, мой друг, с сегодняшнего дня пусть будет так, как хочешь ты. Не подведи, душа моя, осуществи свои мечты.